Всем привет! Вы на канале Киностар. Сегодня суббота, так что я буду сегодня вам рассказывать чихалку. Апчи! Будь здорова! Если ты чихнула, это никак не связано с болезнью, то тебе следует посмотреть чихалку и узнать, что тебя ожидает. Можно встретить несколько вариантов чихалок, но этот самый распространенный. Не следует воспринимать все буквально, ведь это своего рода игра. Поиграем? Сегодня суббота, так что я буду читать чихалку на субботу. 7-8 лет. Это означает, кому сейчас 7 и исполнится 8. Хорошо проведешь время в кругу своих друзей. 8-9. Кому 8 исполнится 9. Вечером никуда не ходи. Кому 10 исполнится 10. Тебя любит незнакомец. Кому 10 исполнится 11. Будешь веселый. 11-12, он тебя любит. 12-13, парень объяснится тебе в любви. 13-14, ты пользуешься популярностью среди своих друзей. 14-15, поцелуй. 15-16, жди приглашения в кино. У тебя впереди радостное событие. Он хочет видеть тебя. 17-18, это было. 17-18, он хочет тебя видеть. Дальше. 18-19. Не доверяй своей подруге. 19-20. Незнакомец ждет с тобой встречи. 20-21. Он тебя не любит. 21-22. Ты будешь счастлив. 22-23. Не грусти о нем, все пройдет. 23-24. Ты нравишься его другу. Напишите в комментариях, кому сколько лет. Так что всем пока. И до следующего видео. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки.